Есть аул вблизи Казани по названию Карлай. Даже куры в том Карлае петь умеют. Дивный край. Хоть я родом не оттуда, но любовь к нему хранил. На земле его работал, сеял, жал и боронил. Он слывет большим аулом? Нет, напротив, невелик. А река — народа гордость, просто маленький родник. Эта сторона лесная вечно в памяти жива, бархатистым одеялом расстилается трава. Там ни холода, ни зноя никогда не знал народ. В свой черед подует ветер, в свой черед и дождь пойдет. От малины, земляники все в лесу пестрым пестро, набираешь вмиг единый ягод полное ведро. Часто на траве лежал я и глядел на небеса. Грозной ратью мне казались беспредельные леса. Точно воины стояли, сосны, липы и дубы. Под сосной щавель и мята, под березою грибы. Сколько синих, желтых, красных там цветов переплелось, и от них благоуханье в сладком воздухе лилось. Улетали, прилетали и садились мотыльки, будто с ними в спор вступали и мирились лепестки. Птичий щебет, звонкий лепет раздавались в тишине и пронзительным весельем наполняли душу мне. Здесь и музыка, и танцы, и певцы, и циркачи, здесь бульвары и театры, и борцы, и скрипачи. Это лес благоуханный, шире моря, выше туч, словно войско Чингисхана, многошумен и могуч. Летний лес изобразил я, не воспел еще мой стих, нашу осень, нашу зиму и красавиц молодых. И веселье наших празднеств, и весенний сабантуй, о, мой стих, воспоминанием ты мне душу не волнуй. Но постой, я замечтался, вот бумага на столе. Я ведь рассказать собрался о проделках Шурале. Я сейчас начну, читатель, на меня ты не пеняй. Всякий разум я теряю, только вспомню я Карлай. Разумеется, что в этом удивительном лесу встретишь волка и медведя, и коварную лису. Здесь охотникам нередко видеть белок привелось. То промчится серый заяц, то мелькнет рогатый лось. Много здесь тропинок тайных и сокровищ, говорят. Много здесь зверей ужасных и чудовищ, говорят. Много сказок и поверий ходит по родной земле и о джиннах, и о Пери, и о страшных Шурале. Правда ли это? Бесконечен, словно небо, древний лес, и не меньше, чем на небе, может быть в лесу чудес. Об одном из них начну я повесть краткую свою, и таков уж мой обычай, я стихами запою. Как-то в ночь, когда, сияя в облаках, луна скользит, из аула за дровами в лес отправился джигит. На орбе доехал быстро, сразу взялся за топор, тук да тук, деревья рубит, а кругом дремучий бор. Как бывает часто летом, ночь была свежа, влажна, от того, что птицы спали, нарастала тишина. Дровосек работой занят, знай, стучит себе стучит,
На мгновение забылся очарованный Джигит. Чу! Какой-то крик ужасный раздается вдалеке. И топор остановился в замахнувшейся руке. И застыл от изумления наш проворный дровосек. Смотрит и глазам не верит. Кто ж это? Человек? Джин? Разбойник или призрак? Этот скрюченный урод. До чего он безобразен, поневоле страх берет. Нос изогнут наподобие рыболовного крючка. Руки, ноги точно сучья. Устрашат и смельчака. Злобно вспыхивают очи, в черных впадинах горят. Даже днем, не то что ночью, испугает этот взгляд. Он похож на человека, очень тонкий ногой. Узкий лоб украшен рогом, в палец наш величиной. У него же в пол аршина пальцы на руках кривых, 10 пальцев безобразных, острых, длинных и прямых. И в глаза уроду глядя, что зажглись, как 2 огня, дровосек спросил отважно: «Что ты хочешь от меня?» Молодой Джигит, не бойся, не влечет меня разбой. Но хотя я не разбойник, я не праведник святой. Почему, тебя завидев, я издал веселый крик? Потому что я щекоткой убивать людей привык. Каждый палец приспособлен, чтобы злее щекотать. Убиваю человека, заставляя хохотать. Ну-ка, пальцами своими, братец мой, пошевели. Поиграй со мной в щекотку и меня развесели. «Хорошо, я поиграю», — дровосек ему в ответ. «Только при одном условии. Ты согласен или нет?» Говори же, человечек, будь, пожалуйста, смелей, все условия приму я, но давай играть скорей. «Если так, меня послушай. Как решишь, мне все равно. Видишь, толстое, большое и тяжелое бревно. Дух лесной, давай сначала поработаем вдвоем. На арбуз с тобою вместе мы бревно перенесем. Щель большую ты заметил на другом конце бревна? Там держи бревно покрепче. Сила вся твоя нужна». На указанное место покосился Шурале, и Джигиту не переча согласился Шурале. Пальцы длинные, прямые, положил он в пасть бревна. Мудрецы, простая хитрость дровосека вам видна? Клин, заранее заткнутый, выбивает топором, выбивая, выполняет ловкий замысел тайком. Шурале не шелохнется, не пошевельнет рукой, он стоит, не понимая умной выдумки людской. Вот и вылетел со свистом толстый клин, исчез во мгле. Прищемились и остались в щели пальцы Шурале. Шурале обман увидел, Шурале вопит, орет. Он зовет на помощь братьев, он зовет лесной народ. С покаянную мольбою он Джигиту говорит: Жалься, жалься надо мною, отпусти меня, Джигит. Ни тебя, Джигит, ни сына не обижу я вовек. Весь твой род не буду трогать никогда, о, человек. Никому не дам в обиду. Хочешь,
клятву принесу, всем скажу, я друг Джигита, пусть гуляет он в лесу. Пальцем больно, дай мне волю, дай пожить мне на земле. Что тебе, Джигит, за прибыль от мучений Шурале? Плачет, мечется бедняга, ноет, воет, сам не свой. Дровосек его не слышит, собирается домой. Неужели крик страдальца эту душу не смягчит? Кто ты? Кто ты, бессердечный? Как зовут тебя, Джигит? Завтра, если я до встречи с нашей братьей доживу, на вопрос, кто твой обидчик, чье я имя назову? Так и быть, скажу я, братец, это имя не забудь. Прозван я в году минувшем, а теперь пора мне в путь. Шурале кричит и воет, хочет силу показать, хочет вырваться из плена, дровосека наказать. Я умру. Лесные духи, помогите мне скорей! Прищемил в году минувшем, погубил меня злодей. А наутро прибежали Шурале со всех сторон. Что с тобою? Ты рехнулся? Чем ты, дурень, огорчен? Успокойся, помолчи-ка. Нам от крика не втерпешь. Прищемлен в году минувшем. Что ж ты в нынешнем ревешь? Оу.